Наконец-то мы пришли на море. Ух ты, тут такое прекрасное море. Мам, пап. Да, доча. А можно я пойду покупаюсь? А то я давно не купалась летом. Доча, может, кошки, ты разве не боишься купаться? Пап, я не боюсь купаться. Ну, если ты хочешь, то стоите. А мы с мамочкой тут позагораем. Ой, загорайте сколько хотите. Но я обожаю плавать. Ура! О, еще долго идти. Плавать. Ну, папа сказал, что тут что-то так. Ой, ладно. Папа мне не разрешил. Поэтому, я думаю, сейчас надо пойти уже обратно. А то, наверное, уже на 5 секунд переживать. Доча, почему ты так долго была? Ах, я же говорила. Пап, я был здесь всего лишь 5 секунд. 5 секунд, то я не засекаю время. Ладно, я тоже полежу. Ой. Ну что ж, я поищу, наверное, ракушки. Ух ты, тут есть. Вот она. Я пойду. Ну, это не целая ракушка. Ну, хоть какая-то. Там. Зачем нам эти ракушки, милый? Тебе ни зачем не надо. Я любила в детстве собирать ракушки. Ух ты. И тут камушки еще есть. Мам. Почему нам можно только несколько секунд купаться? Доча, ты же знаешь правила? Кошки всегда плавают мало, потому что они не очень любят купаться. Мам, ну так это зачем мы сюда шли? Целых 3 часа пешком. Почему с машиной не могли? Милая доченька, ну я вообще-то экономлю на бензин. Пап, зачем нам экономить? О. Ну вот, ты лежишь весь день, а я здесь... Ой, голубь, голубь, я тебя сейчас поймаю. Почему меня не видно хорошо? Все, фу, наконец-то меня хорошо видно. Да, мы сейчас на море, тут очень классно. Ура! Я очень скучала по морю. Так, конечно, потом скоро в школу. Кстати, скоро будет видео про Аватарию, как я трачу золото. Да. Зачем я это сейчас сказала? Ну, думаю, ничего страшного. Кот только что шел по чужим комнатам. Что, паук? Показалось. Доча, проснись. Доча, проснись уже. Что? Ты уснула? Так быстро? За 5 секунд? Ну, доча, бывает. Понятно. Вы что вы меня не показываете? Пап, извини.
Ясно. Ну да. Что ж, теперь пора идти домой, да. Опять пешком. Я куплю мороженое.